ДОПа и ГЕПа э, блистательно уехали из Харькова именно в то время, когда э, некая женщина должна была выйти из больницы беспрепятственно и беспрепятственно улететь. А после этого они вернулись, и вчера э, Добкин в очень узком коллективе сказал, что он процентов на 70 уже договорился, что он остается губернатором. А ГЕПА по возвращении заявил, что он признает власть, и власть прекрасна. То есть, Интересно, а с кем надо сегодня договариваться, чтобы остаться губернатором? А с исполняющим обязанности президента. А есть еще какие-то вопросы? Если быть откровенными, а я вот в какой-то момент дала себе слово, что я буду говорить не только потом, но и во время. Есть некие корпоративные договоренности. Сейчас происходит следующий виток захвата власти одной из политических партий, Бютом непосредственно, которая на самом деле не одержала ни политической победы, то есть не было выборов, не было ничего. Революция привела к падению предыдущей власти, но революция не привела эту партию к победе политической. Да? Сегодня идет реально захват власти, причем в силу того, что Бют имеет колоссальный опыт подковерной византийской украинской политики. И вот я сегодня к вам ехала, мне позвонила Ассоциация фермеров Украины. Они говорят, Инна Германовна, спасайте. На завтра квоту, билет по квоте на аграрный сектор вытащила Свобода. И послезавтра будет назначен министром аграрной политики депутат от Свободы Мирный. А у него нет даже высшего образования. Кроме того, он вообще ничего не понимает в сельском хозяйстве. То они говорят, завтра мы поднимем Майдан, послезавтра мы взорвем этот парламент. После распада Советского Союза прошло более 20 лет. Страна жила как жила. Бывшие коммунисты возглавляли все, что можно возглавлять. И приватизировали все, что можно приватизировать. И сейчас, вот сейчас, спустя 20 с лишним лет будет... Люстрація. Що це таке? Ви, ви розумієте, тут люстрація вже по-іншому. Причетність до порушення прав людини, причетність до корупційних схем, причетність до злочинної діяльності, причетність до е, підтягування політичної корупції або розповсюдження політичної корупції. Тому тут абсолютно інші критерії треба шукати, але ці критерії повинні бути дуже чіткі, зрозумілі для, для всіх. Відповідно, закон приймається під ці критерії. І в цьому законі прописується. на скільки років цим людям забороняється брати участь у політичній або державній службі? Ми е, не будемо в будь-якому випадку робити якісь самосуди чи інше. Ми пройдемо по процедурі закон. судовій або про -про професійній. ті, хто хабарники, і є свідчення, і є зловживання, кримінальна справа. Ви, будь ласка, знаєте, термін за... отримали, не обов'язково всіх сажати. какой условний условный термин, "поверные грошима, потому что бюджет сейчас... А, а у вас бумаги хватит на этот список?